Я очень хорошо помню. Я помню, мне было лет 10, наверное, и uh -huh. вместе с Динамо мы поехали на первый мой заграничный турнир в Италию. Мы ехали автобусом три дня через проездом через Венгрию, Австрию, uh -huh. и я помню, это произвело на меня тогда очень сильное впечатление, и вот с тех пор я всегда для себя знал, что я хочу играть за границей, хочу жить за границей. И, и я, я помню, да, это было очень сильное впечатление. Ага. Вот поэтому ага. я всегда как-то был настроен на то, чтобы поехать в Европу. Сейчас я в Азии, поэтому ага. всегда был настроен на выезд. Да ни о чем, он, в принципе, не жалею. Если бы закрепился, то не был бы сейчас здесь. И потом, времена были другие, на mm -hmm. самом деле, потому что э, сейчас, э, сейчас немножечко другая ситуация. Э, в то время, когда был мой выпуск, э, был Шевковский, понятно, вообще без конкуренции, это скала. После Шевковского Рева, uh -huh. Луценко, Долгуш. Мусин, Рыбка, Рома Загладька, uh -huh. Денис Бойка, из моего года Кичак, Махновский. То есть, если uh -huh. так посмотреть, то все ребята играют на, на профессиональном уровне, все играют на хорошем уровне. А тогда это все было была одна структура, то есть, тогда это был все один клуб. Получалось, Шевковский играл за первую команду, за вторую команду спускали либо Реву, либо... Либо Тарас Луценко играл, а потом Богуш был, и получалось, что в третьей команде играл либо Бойко, либо Загладько, и их спускали со второй команды. Конкуренция была сумасшедшая, и mm -hmm. достаточно, mm -hmm. есть, достаточно тяжело было закрепиться. Мне очень повезло, в Короне и Кельце у меня был очень сильный тренер вратарей. Мадзе Ченсный, это отец uh, Бойцена, да. который сейчас играет в Венгерсе. Mm -hmm. Вот. Ну, то есть он, он легенда польского футбола, он сильнейший специалист, и он сильнейший психолог в первую очередь. Поэтому он создал такую атмосферу, что даже там, третий вратарь ага. был всегда готов выйти, не говоря уже о первом или о втором. Я подписал там контракт двухлетний, и за неделю до начала чемпионата мы приехали с последних сборов и Спортивный директор меня набрал, говорит, приедь в клуб, у нас проблемы, мы не можем тебя заявить. Я приезжаю, и это, был, это было как раз начало всей истории с Россией, когда 15 да, 15 да, 15 да, 15 ничего, 15 еще ничего не было понятно, что происходит. И он сказал, что мы не можем тебя заявить, потому что э, какой-то орган не дает разрешения на работу. При том, что, ну, то, есть, э, то есть, иностранец должен получить разрешение на работу, чтобы, чтобы он имел право играть, играть в Португалии. А, этот клуб был из острова Мадейра, то есть uh -huh. даже из сама Португалия, то есть до Португалии, если нужно было там, нужно было добираться самолетом даже ближе к Марокко, чем, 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 чем в Португалии. Вот, то есть у них там э, как бы отдельный регион, у них там свои, свои какие-то правительственные структуры, которые выдают все эти решения. И он говорит, мы не можем, мы не можем пробить тебе разрешение на работу, как для иностранцев. И при том, что у меня в команде из 25 человек полтора португальцев было, и там такие страны Мозамбик, mm -hmm. Сальвадор, куча бразильцев, Боливия, и... Он говорит, из-за твоего украинского паспорта возникли проблемы, потому что возникают проблемы, мы не можем, мы, не, мы будем стараться их решить, но, uh -huh. но это тяжело. Вот. И, и, так и так и получилось. Я еще ждал какое-то время, и потом просто приняли решение, что ну, бессмысленно, что я буду там сидеть, только тренироваться, получать зарплату. И да, и мы приняли решение разрывать контракт. Ну, безусловно, это место, место его рождения, и даже у нас на футболках как титульный спонсор был uh -huh. э, музей Криштиан Роналду. Да. И, насколько я знаю, что его агент был даже в какой-то мере одним из спонсоров команды. А там, конечно, там есть и памятник, посвященный, который посвящен Криштиану Роналду, и, ну, естественно, да, там все кричит о том, что ФТА наш, потому что там было пару вариантов, и я принял решение вернуться в Украину, потому что на тот момент мне показался вариант более правильным, скажем так. Вот не хочу ничего не говорить ни о команде, ни, ни о том, как там все получилось. Я подписал контракт. Uh, естественно, ни одной зарплаты я не получил. Я подписал, по-моему, как-то в декабре. И. Ну, вот январь, февраль, март, по-моему, как-то так. Uh -huh. вот. uh, uh -huh. да. <laughs> там, да. Там интересная тоже была история, но не, не хочу говорить ни о клубе, <laughs> не ни о клубе а. ну, Да, <laughs> не, не нужно. И после этого. Я приехал в Киев, приехал домой, сел и, и решил, что нужно кардинальным образом менять свою жизнь. Потому что ну, достаточно тяжелыми были последние два года. Плюс для меня, для меня самое важное иметь перспективу. Там у меня было несколько критериев. Первый, естественно, это должна быть страна, где вратарь-легионер может играть, потому что во многих странах, помимо того, что это непросто, тем более у нас же украинский паспорт, мы не Евросоюз, то есть мы везде легионеры, абсолютно везде. А плюс вратарская позиция, ну, достаточно редко кто-то берет вратаря-легионера. То есть, а в некоторых странах, как, например, в Китае, Uh, вот, я знаю, до недавнего времени в Арабских Эмиратах. Братар просто по закону не может играть. Второе, для меня был важен уровень жизни. Uh, то есть uh, я хотел видеть какие-то жизненные перспективы. Вот. Uh, и третье, ну, естественно, чтобы <laughs> что там неплохо платили. Как-то так все сошлось на Гонконге. Uh, я купил билет в одну сторону, собрал сумку и приехал сюда. Он проанализировал вообще. Все свои переходы, все свои контракты, я я увидел, что ну, абсолютно все свои контракты я выбивал себе сам. Я всегда сам э, разговаривал с президентами uh -huh. и получилось так, что без, безусловно я знаком со многими, со многими агентами, но лично в моей ситуации, лично в моей карьере, в моей жизни как-то так сложилось, что всегда всегда все я делал сам. Поэтому э, я посидел и подумал. А чего мне ждать кого-то, собственно, если я, если я всегда все делаю, сам надо делать, самому и этот раз. Поэтому, да, без никаких абсолютно предложений, не знаю ни одного человека, я собрал сумку и уехал Ой, да, да все. все. Все очень странно. Так, самая короткая тренировка это полтора часа. Это предыгровая. Ага. Это полтора часа как будто бы ты вышел на разминку. То есть два-два с половиной, пока тренеру не надоест. Потом, естественно, что удивило ну, местные футболисты, но они не могут не удивить. Мой клуб, наверное, самый, самый специфический вообще во всем чемпионате. Потому что это клуб одного человека. У меня президент, я его называю Кварц. Выталий Владимирович это все. В нем 100 видов спорта. Вот, ну, абсолютно, абсолютно, то есть они как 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 два брата. Будто бы Виталий Владимирович есть, ну, есть брат-близнец Гонконге. То есть они даже, даже как-то на физическом уровне, по походке, по манерам, по, по росту, по всему. Ну, естественно, по эксцентричности, по, по принятию решений, по, по характеру. Я здесь уже два с половиной года работаю вместе с ними, я не удивляюсь ничему абсолютно. У меня с ним прекрасные отношения. А, поначалу, вот поначалу был, были ситуации, когда, когда только подписал контракт. А, предсезонка приезжает нападающий из Испании. А, рост 2.02. Первые полгода, когда я подписал контракт, у меня самый высокий футболист на поле был 1,75 м. центральной защитник. Любой стандарт это для нас был как чемпионате нашего рука. Приезжает этот на, на нападающий, два метра роста, достаточно ну, хороший хороший нападающий. За предсезонную подготовку там забивал кучу голов и э, э, кварцевый кварцев, а Филипп зовут э, наш президент. И Филипп всем рассказывал, говорит, все, вот мы нашли это лучший бомбардир чемпионата, сейчас мы его подготовим, продадим куда-то за большие деньги. То есть всю предсезонку, все полтора месяца он восхищение полнейшее. Первый матч. Играем первый матч. И этот нападающий проиграл две верховые, две или три верховые дуэли центральному защитнику. Счет 0-0. Перерыв. Филипп заходит в раздевалку и говорит. Говорит «ты?» Говорит «уже не нужно». Вот билет тебе и твоей жене до Испании. Контракт разорван, ты мне больше не нужен. Все, ну все такие все в шоке. Тренер подходит, начинает, потому что Филипп он не тренером президент. Тренер начинает спрашивать типа, ну а как как вообще? Он говорит, я его выиграл, чтобы он мне второй, второй этаж снимал. Он, говорит, а он его не снимает, он мне не нужен больше. И он разорвал с ним контракт в перерыве и парень уехал. Сыграл один тайм за нас, да. Я бы ну, не сказал, что тяжело. То есть, ну я же я, я привык, э, привык к своему росту. и э, все, все как везде. Но, конечно, конечно. Внимание повышено, особенно, особенно среди детей. Я обожаю эти моменты. То есть дети не, не представляют, что люди могут быть настолько высоко. И мама, мама, что это такое? Все играют в футбол. Абсолютно все. То есть очень много площадок, очень много стадионов. И они забиты с 6 утра по 12 вечера. Играют в футбол от 5 лет до 75 лет. Все играют в футбол. Ну, естественно, как, как, как часть футбольного этого сообщества, да, я выходил, посмотрел, как все это здесь выглядит, э, на каком это все уровне находится, что есть на рынке. И я увидел для себя нишу абсолютно, абсолютно четко. Я увидел, что вот можно сделать вот такой проект, это будет отличаться, это будет чем-то другим, чем-то новым. Всегда приходят мысли, а что дальше? Футбольная карьера когда-то закончится. Ну, я надеюсь, что у меня там лет, лет 10 еще есть, но что дальше, что потом. Это очень интересно, это очень, очень развивает, потому что я, ну, как бы я все делаю в принципе сам. Начиная от сайта, от логотипа, от, от инстаграма, от набора детей. То есть ты сталкиваешься с какими-то вопросами, с которыми ты сталкивался ранее. Там, открытие той же фирмы, открытие банковского счета, что с украинским паспортом здесь, в принципе, нереально. Потому что мы во всех всевозможных черных списках находимся. Естественно, когда ты видишь результат, это дает тебе какие-то двойные усилия. Я начинал, естественно, все сам. Потому что, ну, во-первых, не было никакой надобности, потому что ты не начинаешь, у тебя нету там... 300 детей mm -hmm. изначально, да, ты начинаешь все по крупицам собирать, ты новый на рынке, никто, тебя, ну, никто не знает о существовании твоей школы, вот, начинал все сам, и, в принципе, и сейчас большую часть работы я, я, я делаю сам, потому что для меня важно, чтобы все было именно так, как я это себе вижу, конечно, у меня есть, есть другие, другие тренеры, которые меня, которые которые мне помогают э, в тех моментах, там где я физически просто не могу э, закрыть какие-то mm -hmm. вопросы. Получается, у меня как бы, два направления. Первое mm ⁇ -hmm. это команды. То есть у меня получается три команды. Это U14, U12 и U10. Mm -hmm. Ну, то есть, грубо говоря, там порядка 60 детей. И помимо этого у меня еще есть э, приватные тренировки. То есть либо это один на один занятие, либо в каких-то мини-группах. Ну и там у меня порядка 40-50 человек. Но они плавающие, потому что кто-то уехал, кто-то приехал. Я могу судить по, по тем девочкам, которые занимаются у меня. Это самые организованные. Это mm -hmm. те, кто пытается тебе помочь с первой секунды это те, кто оставляет вообще все свои усилия, все-все-все-все-все, что есть у них на тренировках. Здесь в футбол все. Здесь нету... И здесь очень много девочек играют вместе с мальчиками в своих возрастных категориях. Причем смысл в том, что в Гонконге это не китайский язык. Он, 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 есть, есть два вида В Гонконге говорят на кантонис. «кантонис». Ага. А в материковом Китае говорят на мандарин. И это абсолютно два разных языка, они друг друга не понимают. Получается учить кантонист только чтобы меня понимали в Гонконге как-то да, да. особо. Я планирую учить мандарин, потому что знать, знать китайский нужно. Первое, мой самый любимый вратарь, и в плане и в плане вратарского мастерства, и в плане масштаба личности, я думаю, что это если не лучший, то ну, один из лучших вратарей вообще в истории бесспорно. Всегда нравился Эдвин Вандерсар. ДХЕ сейчас очень, очень силен. Я Облак сильный. Мне кажется, не нужно тоже забывать, что футбол – это все-таки наша любимая игра, наше любимое занятие. прежде всего, выходя на поле, нужно, нужно решать какие-то задачи, безусловно, которые там, которые, там, тренерский штаб вам дает. Ну и прежде всего нужно получать удовольствие, играть в футбол, не нужно забывать. Uh -huh. Как мы все появились в футболе. Никто не думал ни, ни о контрактах, ни о деньгах, ни о каких-то турнирных таблицах. Все, все смотрели футбол по телевизору и мечтали однажды там оказаться. Нужно об этом помнить, потому что футбольная жизнь, она очень короткая, и нужно наслаждаться ним.